かするためなのかよ。えへってなんだよ。 Last night I told you I loved you. Woke up, blamed it on the vodka. I genuinely thought I was dying, and I could see that smile you were hiding. Last night I told you I need you. That's the last time I drink tequila. Пизда! Ты опять проспал все лето нахер. Пару недель и учеба тебя снова ждет. Убила лень, книги ни одной ты не прочел. В доту играл, днями напролет листал тикток. Ты долбоеб, ты долбоеб. Alexander. Whoa. Listen to me now. Автобус, автобус. Hey, baby, let me see it. Jalebi, baby. I just wanna eat it. Jalebi, baby. Baby, let me see it. Jalebi, baby. No, I really need it. Jalebi. Oh. Не имей 100 рублей, а имей 100 друзей. С каждого по сотке. На сервер шизофрения. У России 3 пути, рыба, водка и IT. Я не знаю, что мне делать и куда теперь идти. У России 3 пути, рыба, водка и IT. А мы просто киберрыки, хочешь, ну давай плати. All my friends are toxic, all ambitionless, so rude and always negative. I need new friends, but it's not. Плакать здесь нельзя. Не ныть, не смеяться, не хихикать, не чихать, не пукать, не рыгать. Никаких раздражающих звуков. Ясно? А такой раздражает? Весьма. На моем плече засыпает мое счастье, счастье. Счастье мое, быть с тобой вдвоем. Evil Empire, laughing all the way to the bank. Оставайся человеком, даже если ты при бабках. Не позволяй другим сделать из себя тряпку. Мой Калашников порубит тех, кто хочет, да. Ну когда я буду счастлив, ну когда найду свой дом, ну когда же в этом мире мы останемся вдвоем, ну когда же будет денег мне на все хватать, ну когда я наконец могу тебя поцеловать. Алло, здравствуйте, отдел продаж, меня зовут Александр. Чё ты мне это, подгони стройматериалы парочку, у меня здесь 10 тысяч. Здравствуйте, но... Мне нужен, короче... Вам сколько лет? Нам?
на много лет. В общем, смотрите, мне нужен стак кирпичей, стак березы, и еще мне нужен стак тропического дерева. Ты не права, у меня вон сколько айфонов. В ассортименте М-айфон. Айфон забивная леди. Айфон вонючий папа. Ретро-айфон с селфи-камерой. Айфон модница на районе. Айфон крутыш. Айфон дядька-книжка. Контрольная работа! Убрали все спад! Сели по одному! Прощайте, барабан. И я бы ей, детка, ты чертовски красива. Став моей, ты будешь счастливой. Я души не чаю в пудине. Но нет, зачем же я все говорю? Ring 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 ring, calling a phone. Пинг-понг, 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 пинг, calling a phone. У него нет друзей, блять, он никогда не заебись. Он всегда на отъебись. Его все, сука, ненавидят нахуй. Ты, блять, вообще... Блин, я заблудился. Ладно, переночую здесь под деревом. Где я? Ладно, пойду осмотрюсь. Что ты тут делаешь? Ты же умерла. Быстро рассказывай все. Симпай, что ты делаешь? Симпай, я снова родила шлепу. Симпай, я родила Путина. Мама, папа, а что у нас на обед? Твой братик. Grab the knife, grab the knife, grab the knife, grab the knife. I can believe you're drinking eyes never open. I am say somebody will die, and I hate hoping. Wishing that the pills let you cry, and I hate hoping. Someday I will go back outside and see her. Okay. В каждом уважающем себя фандоме есть троица из двух идиотов, один наивный, второй смелый, и третьего чувака, который смотрит со стороны и спасает их жопы. Просто пушка, малышка, безделушка, любимая. Понимаю. Связь плохая, это может и мертвый говорить не может. Брат, привет, снова ветер, шлю тебе привет. Кого ты, блять, выберешь? Нас или их? Их или нас? Или нас? Или их? Или, блять, х-х-х-х. Я Лариса Гузеева. Это «Давай поженимся». Добрый день.